Маленький житель Филиппин Кен Аманти заслуживает уважения. Кен, сколько себя помнил, любил животных. И как только у него появились карманные деньги, начал подкармливать бродячих собак. На всю сумму денег он покупал еду и кормил животных. В один день отец мальчика пошел следом за сыном, чтобы выяснить, как он распоряжается финансами. Мужчина очень удивился увиденной картине. Его сын кормил уличных собак. Животные были настолько истощены, что даже полностью утратили свою шерсть, а их тело покрывали множественные раны. Это была собака со щенками. Кен даже дал им клички Белыш, Каштан и Черныш. Животные с жадностью накинулись на еду, но приблизиться к маленькому человеку не решались. Отец не мог оставить благородный поступок сына без внимания, поэтому он его сфотографировал и выложил снимки в интернет. Мальчик быстро стал популярным, и ему начали предлагать финансовую помощь небезразличные люди со всех уголков земного шара. Теперь Кен мог превратить свою мечту в реальность. Будучи девятилетним ребенком, он смог открыть приют для животных, который он назвал «Клуб счастливых животных». Приют заработал 31 марта 2014 года и стал первым в регионе Даваа. И благодаря небезразличным людям он существует и по сей день. Все организационные вопросы взяли на себя родители Кенна. Они арендовали земельный участок и приобрели все необходимое для его полноценного существования. По просьбе сына родители покупают только качественный корм. Изначально приют создавался исключительно для собак, но теперь там могут жить и другие бездомные животные. Первыми подопечными приюта стали те самые Черныш, Белыш и Каштан. Благодаря квалифицированной помощи ветеринара Кен смог их полностью вылечить. Вскоре он нашел для них заботливых хозяев. С момента своего существования они спасли более 100 животных и смогли накормить всех бродячих собак и кошек. Реализовавшаяся мечта маленького мальчика помогла спасти множество животных. Спасибо за просмотр, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, а мы и дальше будем радовать вас невероятными историями про животных.